Ну вот нашел у себя, что стучит с задней правой стороны на весте. Вот что. А здесь задевает бензобак. Вот. Вот место натертое видно. Вот оно. Вот. И тросиком стучит по мелким кочечкам. Машину помоешь зимой, лед образуется, маленько примерзнет, стука нет. Чуть-чуть проехал и сразу застучало. Смотрите у себя.